Вот оно, что-то как в тумане. В тумане? Нет. Привет, друзья. Ну давай, здоровайся. Привет, друзья. Привет. Едем с Чебурашкой. А куда мы, кстати, едем? Мы ведем сегодня репортаж о том, что мы выехали и едем в геомаркет, ребята. Я не знаю, как это комментировать. Веди свой канал. Я ему говорю, заведи свой канал. И там это, симфонируй. Нет, говорит, мне на твоем, говорит, хорошо. Наглый такой. Издевается теперь. Ничего подобного. Нет, нет и нет. А едем, да, в геомарт мы едем. А зачем мы едем? А зачем? Просто едем. Нет, у меня просто... Ну да, у меня Я как с истерика ним Ага. связалась, я глохла, я ослепла. И с памятью проблемы, знаете. Так что аккуратнее. Она со мной всю жизнь увидала. Жизнь увидала. Ты уже это говорил. Говорю. Ничего подобного. Ну вот опять забыла. Что, забыла? Что сказать хотела. А, что едем в геомарт, только я забыла зачем. Да, вот так Я мы и щас живем, По да. дороге ребят. сейчас вспомню. Да. А, нет, мне просветлело. Ага. Я вспомнила. Да. За кормом мы едем для животинки нашей. Чехарды, Нике и попугайчику надо покушать. Но там в этом, не в самом магазине Геомарт, там здание и рынок, и все дела. Там на первом этаже магазинчик такой небольшой, где для животных корма. И там вот один корм, забыла название, приеду домой, я его покажу, как называется. Очень, знаете, хороший. Она сказала, что он немецкий, доступная цена, в принципе, и очень нравится собаке. 2 вида корма мы поменяли, и вот на этом остановились пока. А он только вот там, в 4 лапах его нет, нигде там я его больше не видела пока. Благо не очень далеко ехать, так что можно Чебурашку напрячь, чтобы он отвез. Все близко здесь, ребята. Она просто говорит, что километр для нее это далеко. Я, между прочим, каждый день по 5 километров на вот этих несчастных бедных ножках хожу. Да. Там Странный не 5, он, да? Там больше, там не 5. Он странный. Там больше 5 километров. Чудик такой. делаешь. Я не чудик, Тебя ребят. не видно. Ку-ку. Вычитает кроличка. Ку-ку. Ой, господи. О, думаю, что связать. Ручонки чешутся, хочется что-нибудь связать. Кстати, да, я на днях говорила, у меня рука разболелась. Ну, думаю, ладно, мало ли там что. А нет, она не проходит, она болит и болит. Болит вот здесь вот на сгибе. Она опухла. Вот эта часть. Да, блин, покажу. Ну, короче, вот эта вот часть, подушка, она опухла. Она болит. Я ее йодовой сеткой, и что только не делаю, ничего не помогает. Мне бубо. А этим все равно. Мне бубо. Я ей говорил сколько раз, сходи в больницу, сходи. Нет, она не... Вот он из тех людей, у которых, если прыщ вскочил, бегом в больницу, скорее, скорее прям. Что это? Что тебе там нового скажут? Ну, посоветуют. Я тебе какие посоветую. таблеточки попить. Пилюлечки какие бахнуть. Выпить. Пилюлечку. Проглотить. Ты смотрела желтый чемоданчик? Вот тебе такое надо. Выпила она пилюльку. И здорова стала. Как ко. Пейте, дети, молочко, будете здоровы. Он не хочет свой канал заводить. Ему на моем, он пригрелся на моем канале, ему хорошо. Мне весело, хорошо. Странный он, да? Немножко. С чудинкой. С изюминкой. О, вот это золотые слова. Там весь уже изюмом обсыпаны просто. А, кстати, прическа-то Тёмкина, напишите, вам понравилась или нет?
Ему удобно. Говорит, мне хорошо, но уже ему как-то он опять хочет длинные волосы будем отращивать. Говорит, хвостик делать. Я говорю, постригись как вот, чтобы вот так. Всё. Ну Что что? так долго держит-то? А чтоб ты спросил. Прям тебе тут и ответили. Чего же он так долго держит? Правильно? Правильно. Приехали. Сейчас пойдем. За кормом. Там маленький такой павильончик. Вот. Но как бы все, что необходимо, все есть. Когда дождик кончится, кто знает. Замучил уже. Когда? Когда он кончится, Чебурашка? Скажи мне. Да вот, сейчас выйдем с магазина, и он закончится. Да? Да. Нет, не закончится. Затянуло-то хорошо. Небо затянуло. Это он встать. Убери, пожалуйста. Все время я ему мешаю. Почему-то. Что ж такое ты не видишь? Вот этот магазин. Сначала в Геомаркет. У меня кончились эти ватные диски. Надо купить. Чебурашка на велосипеде пошел. Ручку дай мне, ручку. Чебурашка, ты такой большой. Да, Сразу. Как-то даже непривычно. я большой, когда свет светит. Чебурашка у нас вот такой. Чебурашка. Да. Чебурашечка. Okay, let's go.
Все, купи. Мария. Ну. Да, я такая. Колбаса вся мировая. Стою и жду трамвая. А ветер какой дует. Да, ветер сильный дует. Это дождик кончился. Ветер начался. Все, как я не люблю. Все, как всегда, почему-то. Когда уже нормальная погода будет. Без дождя, без ветра. Я согласна даже без солнца. Ну, чтобы просто было нормально. Нет. Это... Купили мы корм собаке и вкусняшки. Правда, наших вкусняшек не было. Взяли другие на пробу. Пакет Сашка кинул. Дом покажу. А вот Филу, птички нашей, корм мы не взяли. Не было его корма. Но у него пока есть. Надо съездить будет в другой магазин. Есть корма, которые прям очень хорошо идут. А есть, которые не очень. Это светофор. Да какой светофор? Знаете, вот это вот состояние, когда едешь в машине, и все пропускают, и он трогается, резко перед тобой тормозит, трогается, резко тормозит. Это тошниловка вот эта, вот туда-сюда, туда. Вот сейчас у нас такая история. Просто капец. Вот. А сейчас, если к вечеру немного распогодится и будет по суше, Вот он. я вообще ни о чем думать не могу. У меня проблемы. Друзья мои, я не знаю, что делать. Мне к стоматологу надо. А я не хочу, я боюсь. Напишите, вы боитесь к зубному ходить? Это ж полный вообще. Я вас с собой возьму. И буду все снимать. Ну да. Я чебурашку с собой тоже возьму. Мне за руку держать. Вот я просто стоматологов, не могу. Это что-то за гранью. Аж в горле пересохло, сейчас только подумала, уже плохо. Вот. Поэтому страх и ужас. Очень не хочу, а надо. Он уже строить не может. Вот. Если распогодится, сходим погулять сегодня. Вот сейчас еще в аптеку надо сбегать, купить банальный этот, который в аптечке всегда должен быть: уголь, цитрамон, такое вот. Все позаканчивалось, надо купить. И поедем домой. Да, Чебурашка? Да. Что ты орешь-то? Ты спросила? Ну, я тебя спокойно спросила. Да, Чебурашка? Да. Не хочу быть. Я не капризничаю, я просто боюсь. Я тебя вижу, ты на меня так посмотрел. Я тебя вижу. Не бойся, я с тобой. Да. Ты когда со мной, мне как-то неспокойней. Не спокойно. Что-то нифига. Извиняюсь. Не вообще не капелюшеньки. Почему обязательно перед нашей машиной надо влезть? Почему нельзя за нами влезть? Почему надо обязательно перед нами? Почему ты всех пропускаешь? Я не пропускаю. Потому что они наглые, да, просто в наглую Едет влазят. по правой стороне. И что? Ну ничего. А мы по какой едем? А мы тоже по Вы невидимые, что ли? Нас не видно? Да, видишь, она гоняет. Иногда такие чудики на дороге встречаются. Просто едешь и думаешь, где ты права купил? Или как это? Кто тебе их вообще выдал? Так оно и называется, где ты купил. Да, кстати, это не оговорка, да чтоб ты был здоров. Ага. О. Вот этот веселый таксист Он не перед веселый, нами вот так. вот. Он танго перед нами. Как это Это- раньше была? не танго. Ламбада. Он ламбаду перед нами вот так танцевал. Это туристика называется. Это называется растерялся. Вот не растерялся, Ну, так. жена беременная рожать торопится. Нет, у него просто навигатор заглючил. Он не Ага. понял, куда ехать. То ли Да. вправо, то ли влево. Вот как ты сейчас. Да, я вот машину поставил. Машину поставить. Вот А здесь зачем мы ты были. меня сюда привез? Ну, ты ж сказала. в аптеку, да. Ты это,
Здесь это была? Нет, мы ходили в другую парикмахерскую. Посмотрите, кстати, видео про парикмахерскую, картошку постригли. Мне понравилось. А я вот здесь делал, ребята. Девчонка. Ну, я вижу, тебя хорошо так сделали. Ты чё? Согласна, Страх потеряла. да? Я думаю, может мне тоже сюда зайти. Такая же красивая выйду. Уже минуту сидит, чем пахнет. У меня ножки болят. Ножки. Давай я это скажу. Да? Ветер хороший. Вон, девчонка идет, прям занесло ее. Прячется. Я по это... Она, да, что-то вспомнила. Бегите, ребят. Она потом вам расскажет. Расскажет хорошее что-то. Нет, я просто вспомнила, как одной девушке наклеили эти ресницы, наклеенные. Ага, Юля взлетела. Нет, она. и она села на качельки-карусельки. И у него вот эти ресницы наполовину отклеились, он так гуляет. Ну, прикольно было. Ну, я пошла. Давай. Иди. Ну, я иду. Иди. Ну, там ветер сильный. Вот тебя ветром и занесет. Давай, иди. Ну, сейчас ветер пройдет. Да он, блин, пройдет еще. Завтра, что ли, жди, пока ветер пройдет. А если он будет постоянно быть Не будет он постоянно. унесенный ветром? Ладно, друзья, пошла я Давай. в аптеку. Там ветер сильно, он меня выталкивает. Иди, говорит, иди. Иди давай. Беги. Беги давай, беги. Я пошла. Вот вышла из аптеки, взяла уголь, активные полоски от черных точек это тошки, уголь и цитрамон.